Доброго дня, дорогие зрители! Вы на канале Печи Мельника, я его ведущий Мельниченко Игорь. Сегодня мы находимся в окрестностях Васкилова, в загородном доме нашего заказчика, где мы около месяца назад установили отопительную печь Клеменс в дом примерно в 80 метров квадратных. Задачей было отопить весь первый этаж самого дома с помощью чугунной отопительной печи и разогнать воздух по некоторым помещениям, которые были возможны. Первый раз, когда я приехал на объект, мы выбрали место расположения, и точнее заказчик хотел изначально немножко другое место расположения, но рассматривая лаги перекрытия, лаги стропильные, мы пришли именно к этому месту, потому что здесь максимально дымоход будет идти прямо, без каких-либо дополнительных отводов на первом этаже, поэтому остановились именно на этом варианте. Так как дом полностью сделан из дерева, необходимо сделать максимальную пожарную безопасность. И первое, с чего мы начали обсуждение, это с основания. То есть печь нельзя просто поставить на деревянный пол, обязательно это должен быть какой-то негорючий материал. И в данном случае у нас есть стандартное техническое решение, это лист напольный длиной 1000 мм и шириной 800 мм. Он толщину имеет 2 мм, то есть это позволяет не биться ногами, то есть практически вот так вот он находится на уровне с самим полом. И при этом он даже частично разгружает топку, ее массу по своему периметру. Также еще одним из преимуществ это ее топочное пространство около 40 сантиметров. При открытии дверцы выходит огромное количество углей, и золы стреляет, у дров. Поэтому это как пространство, получается, также дополнительно защищает сам пол от этих самых угольков. Далее стены. Задачей заказчика было не просто сделать пожарную безопасность, но чтобы она выглядела красиво. И здесь мы обратились к японским декоративным панелям компании Asahi. Были выбраны панели определенной текстуры, определенного формы, которая устроила заказчика, и установлены. Установлены они на металлокаркас, внутрь зашита изоляция, проклеенная по периметру каждый стык, и сверху уже зашиты сами декоративные панели. Замечу, они фиброцементные, они могут удерживать высокую температуру, но они ее и передают. Поэтому там внутри использован изолятор. Немножко по поводу печи. Печь Клеменс, весит она 120 кг, высотой 800 мм. Она комбинированная, частично из стали, частично из чугуна. То есть топка внутри полностью выполнена из чугуна, дверца, зольник, дверцы тоже выполнен именно из чугуна, и верхняя плита. Сам корпус, он выполнен из конструкционной стали. И внешне есть керамические панельки, которые дополнительно дают нам возможность снизу подсасывать холодный воздух через вентиляционную решетку и наверху через отверстие в плите и здесь с правой и с левой стороны выдавать уже горячий воздух. Сразу померим температуру на выходе горячего воздуха. Около 117 градусов выход горячего тепла, но при этом я трогаю рукой боковые панели, они чуть-чуть тепленькие, градусов, наверное, 30-35 они, наверное, будут иметь. То есть это по сути чуть-чуть выше, чем комнатные температуры, поэтому и максимально близко и можно располагать к этим печам деревянную поверхность. Здесь расстояние около 30 сантиметров, то есть если бы это была чугунная печь, то здесь было бы около 200 градусов по Цельсию, и вот эта поверхность, она дико бы нагревалась, поэтому это и преимущество конвекционных печей, то что у них поверхности не сильно нагреваются и можно приложить какие-то негорючие шкафы, либо что-то еще на минимальном расстоянии. Далее поговорим про дымоход. Я всегда говорю, что все термонагруженные элементы в системе дымоудаления должны соответствовать друг другу. То есть, как печь, которая выдерживает температуру в 400 градусов по Цельсию, также и дымоход должен выдерживать эти температурные нагрузки. И поэтому здесь была выбрана сталь, нержавеющая сталь аустенитовая 304 марки толщиной 0,8 мм. Диаметр дымохода 120 мм, мы его не заужали, а оставили именно таким. Небольшие технические решения, которые я воплотил в жизнь именно в этом проекте. Это конвектор, который находится на первом этаже и с которого мы снимаем 1 киловатт тепла и направляем в смежное помещение. Там становятся две вентиляционные решетки, одна, которая всасывает холодный воздух, проходит через конвектор и выходит туда наружу уже горячим воздухом. Тем самым на выходе там около 90-100 градусов по Цельсию стоят вентиляционные решетки именно металлические, которые выдерживают высокие температуры. И благодаря этому конвектору частично нагревается смежное помещение, а именно там санузел.
Пару моментов по поводу пожарной безопасности перекрытий. То есть труба проходит через перекрытие первого этажа, второго этажа и через чердачное. Выпиливалось отверстие 500 на 500 по периметру. Внутрь проходилась труба, дальше изоляционный материал забивался по периметру и сверху и снизу закрывался декоративным фланцем с небольшими фартуками по периметру для красоты, чтобы не было видно щель. Ну что, подведем итоги нашего проекта. Если говорить о задаче отопления, то печь справилась с этой задачей. Средней своей мощностью 8 кВт она обогревает 50 метров квадратных до нужной комфортной температуры, около 22-25 градусов по Цельсию. И нагоняет эту температуру буквально за 1,5 часа, при условии, что на улице плюс 5, а в доме необходимо навести плюс 25. То есть дельту в 20 градусов. И, конечно же, главный вопрос, как долго держит тепло сама печь. Если полностью перестать ее топить, чтобы она просто оставала и угли оставались внутри с закрытыми шиберными заслонками, то примерно она будет держать себе тепло порядка 2-3 часов. Но это не самая главная характеристика этой печи. Ее задача уметь переводиться в режим медленного либо длительного горения и работать в режиме поддержания до 6 часов. Вот в этом режиме можно буквально с помощью 1-2 кг дров поддерживать комфортную температуру в доме порядка 5-6 часов. Это немаловажно. Спасибо большое за внимание. С вами был Мельниченко Игорь, инженер компании Печи Мельника. Заказывайте у нас печи, камины, дымоходы, монтаж. Спасибо за внимание. До свидания.